6 октября 2018 года. Без 20:10. Клев с 9 часов до 9 еще клевало. С 9 часов прекратился клев. Небо ясное. Ветер западный. Машины ездят, катаются. Пытался на разных глубинах ловить. Ничего. И на мотыля даже не берем. Ну, может быть, прогреется вода, начнется клев. Вот рыбачки на лодке ловят, 2 человека. Тоже у них нету ничего. Ловили они под камышами, приплыли сюда. Значит, и там не ловят.